Stars. У наших знакомых жила овчарка Леда. Как-то раз, выводя свою любимицу на прогулку, хозяин обнаружил у дверей крошечного котенка. При появлении собаки котенок не оробел, спинку выгнул дугой, зашипел. Леда не обиделась, а начала нежно вылизывать малыша. Сердце хозяина трогнуло, и кот поселился в квартире, получив кличку Полкан. Прошло время, Полкаша подрос. В один из вечеров жена хозяина напекла оладьев. Вышла из кухни на минутку, чтобы оторвать мужа с детьми от телевизора и заманить на ужин. Возвращается жена на кухню и видит. Полкан сидит на столе, аккуратно поддевает оладьи ногтем и сбрасывает по одному на пол. Сам он оладьи не ест, фигуру бережет. У стола сидит Леда и мгновенно оладьи проглатывает. И так у них слаженно получается. Помню, кот добро наказывать друзей не стали, как же можно.